Елалайхи. Попробуйте шоколадный батончик сласти природы. Я сама этот батончик не пробовала, ведь он состоит из фторида натрия, цикламата, мальтодекстрина, пирогидроксибензойной кислоты и идентичной натуральной добавки клубничка. Здесь так и написано, мелким шрифтом, на казахском. Я согласилась сниматься в этой рекламе, потому что очень ценю вкус натуральных продуктов, которые я могу позволить себе купить на гонорар от этой рекламы. А вы покупайте сласти природы. Елалайхи! А вообще артисты люди беспринципные. Так, это снято, давайте следующего.